Что будет, если динозавры внезапно оживут? Вы, наверное, не знаете ответ на этот вопрос, потому что это кажется немного странным. Но все же, если это когда-нибудь произойдет, может случиться нечто ужасное. Примерно то, что ждет нас в Динока. Главный герой, Негр, отправился на войну с рептилиями, прихватив с собой кучу оружия. Вы, наверное, представляете себе литр крови, и это абсолютно нормально. Это храбреца обрушивается целый стар зубастых хищников юрского периода. Игровой процесс может показаться простым до безобразия. Мы просто идем вперед, расстреливая динозавров, что встречаются у нас на пути. Просто. Нет, подождите. Дело в том, что чешуйчатые твари любят нападать на нас сзади. Так-то будет посложнее. Просто представьте, вы идете с узи на перевес, воображая в 100 метрах перед собой заветный конец уровня. А вот за спиной появляется целый зоопарк веселых динозавриков. Весело? У вас есть выбор. Бежать, сломав голову, надеясь на удачу, или же развернуться и перестрелять зеленых дружков, тратя патроны. Но это еще не все. Через мгновение после того, как вы расправитесь с арабами, что позади вас, тут же появляется другая толпа спинки. Короче, все виды и только. Но не стоит унывать, ведь у нас есть куча пушек. Выбирайте, что вам удобнее. Пистолет, автомат, ракетница, всего не перечесть. А в ближнем бою крайне активная будет безвольно бита. Или огромный топор. Но смотрите, следите за патронами. Иначе можно остаться в окружении динозавриков, пытаясь отбиться от них редкой пушки. Примерно вот так. Но если вам удастся пройти левел, можно будет прокачать свой инвентарь и вновь отправиться на охоту. Графика в игре очень неплохая. Красивые джунгли и кровавые убийства ящеров, пожалуй, вот и все плюсы этого аспекта. Во время массового уничтожения рептилий звучит неплохой саундтрек. И, разумеется, нескончаемая стрельба. Итог. DinoCap – очень веселая стрелялка с интересной задумкой и прочими достоинствами. К сожалению, какого-то суперхита из нее не вышло. Все же она немножко однообразная. Но пару вечерков она скоротает без проблем.